Ребята, мы сейчас пойдем в Я тебе говорю, лес. мы просто сюда придем. Мы сейчас пойдем в лес, кстати, Я ребят. тебе показываю, где я бегаю. Да, это троки. Я вот когда бегал летом, я конкретно здесь бегал. Блядь. А летом ты... Охуенно. А летом прям... единственное, что летом раздражает, это много улиток будет в одном месте. И там-то будет дохуя, и я их просто топчил нахуй, блядь. Ебать, Я и даже когда я пытаюсь избежать, я все равно как слышу, как треск, блядь, я кого-то Ты раздавил же нахуй. понимаешь, что тебя потом убьют нахуй? Они? Тебя аэронаегер нахуй в мире улиток найдет, блядь, и истребит.